Знаю, Какая какому... ситуация, люблю, да? Но здесь, понимаете, здесь, вот берешь раньше, а, да, тренинг, тренинг, раньше вот, наше поколение, не то, что там все про наш поколение, просто я ну, по свидетелем этого, да? да. не было ни тренера вратарей, ни тренера по ну, да, да. ни тренера угу. защитников, был ни друг. тренера... Был один консинван, Федор угу. Сергеевич Новиков, да? Угу. И все, и который с Досаевым работал день и не Новиков, да, угу. помогал ему там. Бил ему там все, хотя ему уже было под 60, не, не, не 20 лет, 20, yeah. а да, не 30. Вот. А я вас все рассказывал, как здесь, чего, но когда человек впитывает, это одно. А когда вот говоришь, а он смотрит на тебя, вроде да, а потом на поле выходит, думаешь, блин, сколько 15 игр, и перед каждой игрой одно и то же ему говоришь. А он не понимает. Но это если или он вообще баран, извините за выражение, или его не хочет, тогда надо убирать и ставить другого. Ну, Представляете, в школу идет человек в школу, его 10 лет там учат писать. На 11 год он пишет сочинение, там 100 ошибок. Ну, Благодаря, просто думаешь, ну как? Так же и здесь. Вот идет в школу детская девушка, да, тренер ему говорит детский, что там, так, так, надо, здесь, так, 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 вроде бы все. Выпускает, выпускает его с этой школы. И проходит в состав, там, если там, не сразу вышли, там, первая, там, вторая, все одно и то же, тренер нету каких-то там секретов, она тактика только она меняется иногда, да, вот. а нападающий забивать должен, защитник обороняться, вот эти главные функции, просто, конечно, разные есть игроки, оппоненты, против которых ты играешь, нас учили, например, я играл левого защитника, то есть полузащитник, мне говорили, вот правый полузащитник, у вас борьба, слева, справа играл Федор, слева против него я играл тоже игрок, борьба, если мы их переигрываем, преимущество у нас, Потому что мы нагнетаем здесь флангов. Если мы их не переигрываем, мы за ними бегаем, как защитники. Вот и все. А интересно с защитниками? Неинтересно. Поэтому ты стараешься его переигрывать. Вот поэтому средняя линия всегда была такая у нас, чтобы мы переигрывали, и мяч у нас держался. Поэтому если мы в порядке были, у нас и Киев не мог быть. Потому не что мяч задержался в одном два касания, и все. Вот бежал. сейчас а? Барселона играет в этот футбол. Мы тоже в этот играли, но может не на таком уровне, но здесь. Не рано ли тихонова отправили? Вот первый этап да. строили, и второй этап. Да, да. Нужен вот, допустим, да. капитан, который нужен, который, допустим, объединит, как вот Аленин что там. Да, свой, он нужен, согласен полностью. Да, зачем его? Убирать? Я считаю, я считаю что, что его не отправили. отправили. Не отправили Нет. Сам это, это понятно. Да, а, ну сам, ну дело ну, в том, сам, что когда мы колал, встречались, он да. говорит: я не могу представить, что я откажусь в Спартаке. А буквально через год вот, в Спартаке. И вот вот пользуйся моментом. Деньги, я думаю, хорошие ему подписали. А вот тихо Эти игроки, которые не за денег приходят, понимаете? Да, да, они да. приходят сердцами, они да, хотят да, играть для, для болельщиков. Пусть да. бы, Первый этап показал, что у да, вот у нас и нету дядьки этого. Да, да. да. нет да. ну, здесь здесь надо уже решиться. Если я к вам подхожу и говорю, вот вам 40 лет, у вас есть перспектива, будете играть еще два года, вы говорите да, согласен. Тогда я рассчитываю и как тренер там или как руководитель.

Повел бы, вы видели два разных таймера. Это, это, да, это его пока... решение было закончить Я или все-таки не его? Я думаю, его решение было. Или Карпенко а просто боится, она... что у она выше его будет в глазах а болельщиков. Вы, а почему тогда его вы не выпускали да. предыдущих да. игр? На 10-15 минут 10 10 тайм он выдержит 100%. Ну, по крайней мере, Тимка он бы выдерживал. Ну, не знаю, это решение, там, наверное, обсуждается и тренер. И зрители, и болельщики, да. как Так же он бы натянул, бы как, как капитан уже под надоскал бы. Где-то там и сказать, да. что там Ребят, можно. Мы, если, если говорит, говорит, то... мы ему... Да, правильно. Если говорить о нем, то это серьезный молодой человек, профессионал, который в Спартаку предан. Не говоря, там да. предан он играл. Конечно. Ну, наверное, он сам, в принципе, это хотел решить свою судьбу. Я, например, очень ну, недоволен был или как-то. Ну, ты определился, или ты игрок, или ты тренер. Понимаешь, когда играет Спартак, там вот, и нам поднимается по трибуне, с нами показывает. сидит. Ага. это некрасиво. Ты или игру сиди в запасе, или ты тренер, сиди ага. на лапке запасных. Понимаешь? Наверное, сейчас, один... поймать, да, наверное, сейчас они... наверное, сейчас не Это, конечно, плюс в нашу mm -hmm. сторону, что мы таких игроков воспитали до 40 лучших. Да, да. Но думаю, что проблема Карпина заключается и в другом. Тут тактический рисунок. Думаю, что Олег Иванович ему поможет в этом деле. Я не вижу. Вы, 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 вы что хотите? Вы хотите той игры, да. мы, да, да, которая, которая была. была И знаете, результат. Это, да. это понятно. Но для того, чтобы, для того, чтобы его вернуть, нужно же знать, как к этой игре подходить. И русских игроков побольше надо, чтобы было. Да, Я, например, думаю, что вот этого Козлового, передерживает, да. потому что фыкнет парень уйдет да. и ничего ты да. Ну не да, понимаешь. Да, вот давай задумаемся. Вот сейчас нападение Спартака должно быть Сычев, Погребняк, Люченко, Прудников, Плюченко, Прудников да. ну, я, я очень люблю это верить. Ну, да, да, да. а. кто тут? А середина поля, когда Боря Духов посчитал. Самедов, Рябко, Тарасов, Скобляков, Тарминский. Да, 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 да. Это все наши. Кто, кто нам нужен? Но в это время нужно было задержать людей, заинтересовать их. Удивительно, конечно. Ну а как Самедова можно было заинтересовать? Он даже решил не бороться за, -за с Просто вещи собрал, конечно, садиться. А его надо... заинтересовать? Он становится сам Спартака. И где Самедов? И, и вы ему аплодируете? Дело все в том, что вы поймите правильно, когда человек в шести лет семи самедов стал в футбольной школе в Спартака России, вот это для него непростое и когда тебя отфутболили, да. конечно, злость осталась. Это виду не показывают, Зло. но. Интересный, я, я. с вами соглашусь, потому что я был тогда был генеральным. И здесь ситуация следующая: когда пришел в он сразу лапки поджал и А почему? Я ему говорю, Саш, почему ты это делаешь, а? Я говорю, борись. Что я говорю, быстро, вместо забронирования, что ты говорю, у еще и И ты говоришь, борись, ты говоришь, наш все. Нет, я пойду туда. Вот такая ситуация. Если я по Рюбинскому, по случае, то то есть, да. по Тарасову. 100%. Я единственное, что скажу, в 1996 году, когда Олег Иванович отдал команду, я на них надеялся. Почему? Потому что они все были спартаковцы. Мы могли проиграть в любую игру, но они все были на да, все. Спартака. Спартака. Вот сейчас, если посмотреть, то тоже Тихонов, он же тоже не имел места в основном в составе, то Титов, Маленчук, ну, угу. вообще в глубоком запасе. В 1994 пятом году. Что, ну, почему? Он он я почувствовал, что эти я все игры дубли смотрел. И Олег Иванович говорил, с этими, может быть, ну, ведь какие игроки-то ушли у нас. А вот эти, они были действительно на замесе Спартака, они этим жили. Сейчас, к сожалению, не может, не может, не может даже, не может <связыч> побороться. Вот Дмитрий говорит. Ну правильно было сказано, что... А, да когда он забивает гол, понимаете, я, вот когда я пришел в торпеду, я в когда я через, через, мне через час забил, и там и на Кубок выиграли 3-2, для меня был самый говорится, обидный гол, который я забил в Сайке, потому что я забил в да, Торпеду, я, торпед я в полуфинале, потом в финале обыграли Шевчук да. вот. А эти прибегают, когда забьет команду, и там что-то подражают а, болельщикам. По да, Это да, уже да. говорит о том, что, друг, ты отсюда вышел. Вот, конечно. Даже, вот мы даже читаем прессе, когда приходят люди из Ливерпуля, там другие да, да, да. команды, они говорят, если да, я забью гол, я да, даже не буду праздновать, потому что да. не знают, откуда они вышли. А, а люди, которые бегают сегодня, там ему 100 долларов больше предложили, да да, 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 да. пойду туда, нахрен мне как так нужен. Ну или а по не оказывается. Наше колени, оно. Вот я там слышу, сейчас там ведут, что он хочет продавать Тарасовку. Это разрушится. У наших наши глаза Сергеем Бельтовичем чем? Старую, старую, предположим, базу. Она как-то вот по, посер... по сердцу yeah. ломанула. А с другой Иди стороны, меня, мы же все, мы же все там были. были. Он со своей молодой женой, я с, с Любой и Сашкой Царством небесное. Белковцев совсем еще была у тебя молодая, гаё. и мы все там, и Романцев, и Досаев, и Сидиатулин, мы все фаза, были. Да. И, и конечно, Филиппу то, что там. на базе было, это была дружба, и она осталась, она уважении. Любовь, В любом случае наказала. я не взял на